Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Сюзанна, и я являюсь партнером компании Skinny Body Care. Вы знаете, уже третий год работаю в интернете, третий год я подключаю людей с интернета, но иногда попадаются не очень адекватные люди. Когда я скидываю информацию, буквально вчера одной женщине скинула информацию, она мне написала: ну все понятно, опять пирамида. Друзья, вот вы когда такое пишете, вы просто кажетесь глупым человеком, потому что сетевой бизнес и пирамида финансовая — это две разные вещи. Если вы залезете хотя бы даже в интернет и погуглите информацию, то вы поймете, что у нас сетевая компания с 3 заводами, со всеми юридическими документами, все легальность компании есть, продукт есть. То есть ни одна компания не будет сотрудничать еще с Международным банком Choice. То есть нам компания выплачивает нашу зарплату на нашу именную карточку Пионер, систему оплаты MasterCard. То есть и компания уже 56-й год идет. Какая нахрен пирамида? О чем вы говорите? Пирамида, ни одна пирамида не существует больше 2-3 лет. Максимум 3 года, все, она рушится. В нашей компании 6-й год, и вы мне пишете вот такие вот речи. Не нужно казаться глупыми, друзья. Сначала погуглите информацию, разберитесь в информации, а потом уже пишите свои выводы и мнения. Ну а мы продолжаем зарабатывать каждую неделю. Сегодня у нас супер классный опять четверг, вернее пятница. Четверг нам вчера, зарплата нам приходит с четверга на пятницу, но лично мне в ночь. Вот, и сегодня нам очередная зарплата пришла. Вот столько я заработала за неделю труда, друзья. Можете и вы, кстати, столько зарабатывать, если разберетесь правильно в информации. Что, желаю вам хорошего дня и хороших выходных. Всем пока!